Друзья, всем привет! Был стук уже как недели две, еще до того, как я переваривал выхлопную трубу, когда она у меня вот отвалилась на ходу. Короче, ребят, стук, был такой, как будто это шаровая. Вот, я был уверен, что это шаровая. Нет, проверил, все хорошо. Рулевые наконечники, друзья, проверил, все хорошо. Думал уже подушки двигателя. Нет, все вообще идеально, все хорошо. Рычаги, все нормально, резинки, все хорошо, все отлично. Тут, смотрите, ситуация какая. Все. И вот звук отдавался в левую сторону автомобиля. И я, решил, что это на левой стороне шаровая опора гавкнулась. А тут все элементарно просто оказалось, ребят. Так что будьте внимательны. Просто вот крепеж об трубу бьется, и все. Нужно будет или подрезать его немножко, и все будет нормально.